Хочу кратко рассказать о проекте и, в принципе, рассказать, из чего складывается стоимость и как она вообще формируется. Посмотрел ваш проект Мики 5. Он есть в разных вариантах. Есть одноэтажный, есть двухэтажный. Есть с открытым здесь верхом, есть с закрытым верхом. То есть исполняется по-разному. Может быть такой вариант, может быть такой вариант. Соответственно, исходя из того, что вы отметили дымоход в коридоре, я, соответственно, проект построил на данной базе. Ну, давайте по порядку. Топка. В данном проекте я использовал среднюю топку, это 880 мм по стеклу. Соответственно, она может быть компактной, может быть такой габаритный. Если топка компактная, то под нее, как правило, требуется подставка. Подставка может быть заводской, некоторые производители предусматривают подставку. Она просто докупается отдельно. У некоторых производителей подставок нет, соответственно, мы делаем сами подставку из профильной трубы 30 на 30. Что касается топок, они могут быть с горизонтальным открыванием, могут быть с вертикальным открыванием. С вертикальным открыванием топки идут с противовесом, поэтому стоят в 1,5-2 раза дороже, чем с горизонтальным. Следующее. Дымоход. В данном варианте используется дымоход 200 на 300 мм. Примерно выглядит это вот таким образом. Что касается дымохода. Дымоход я вам просчитывал конкретно марки Ferrum 200 на 300 мм, 430 сталь, 0,8 толщина металла. Это относительно бюджетный дымоход. Я вам, конечно, рекомендую использовать дымоход 300 марок. Они наиболее кислотостойкие и наиболее долговечные. Но это все зависит от вашего бюджета. Там, в принципе, я вам подскажу, что лучше использовать. Что касается дымохода. В дымоходе я сделал ревизию отдельную для того, чтобы не производить ревизию через топку. Если вы хотите сэкономить, то дымоход, соответственно, можно сделать напрямую из топки через крышу. Ревизию осуществлять через топку, это сэкономит определенную сумму денег. После установки камина, подключения дымохода, мы зашиваем нашу топку силикатом кальция, термоизолирующим материалом. Если вы в дальнейшем планируете просто покрасить камин и там нанести какую-то декоративную штукатурку, либо еще что-то, такие легкие материалы, то в принципе из этого короба достаточно для того, чтобы это сделать. Если вы хотите облагородить каким-то керамогранитом, либо камнем, то потребуется сооружать дополнительный короб. В конкретном варианте я вам просчитывал термокороб на данную топку, на 880. Соответственно, термокороб я просчитывал только самой топки. Также термокоробом мы можем закрыть дымоходную трубу. В коридоре можете закрыть ее другими материалами. Температура здесь уже не такая высокая, соответственно, не столь критична. Для понимания температуры, почему здесь необходимо закрывать силикатом кальция, потому что температура топки во время горения, в зависимости от интенсивности горения, в зависимости от закладки, составляет примерно от 350 до 700 градусов. Так, дальше. По крыше. Я вам здесь конкретно ничего не просчитывал, не рисовал, потому что надо понимать, как будет здесь утеплена крыша, то есть будет она холодной, теплой
и так далее. То есть в проекте одно, но может быть исполнено по-разному. Вот. Дальше, что касается каркаса. Соответственно, если вы хотите облицевать какой-нибудь плиткой, либо там тонким керамогранитом, то в принципе достаточно короба из оцинкованного профиля. Если вы хотите облицевать, допустим, натуральным камнем, то соответственно данный каркас уже необходимо будет делать из профильной трубы. Вот. Каркас я вам не просчитывал, потому что надо понимать, что вы хотите делать и так далее. Вообще надо сначала определиться с топкой и уже потом от топки отталкиваться, потому что размеры, габариты, все будет изменяться. Соответственно, будет изменяться цена. Что касается отделки, то в принципе вы можете это сделать из натурального камня. Также мы можем это сделать, допустим, из профиля и листов ГВЛ. Мы это уже делали неоднократно. Если вам интересно будет, то скину фотографии, как это выглядит. Делаем мы предчистовую отделку, то есть, образно говоря, делаем каркас, облицовываем ГВЛ и все, на этом мы заканчиваем. Дальше уже отделочные работы вы выполняете сами. Что касается каких-то работ с камнем и другими материалами, мы можем только вам подсказать, дать контакты людей, которые это делают. У нас есть люди, которые это делают, но это уже не наша ответственность, мы просто можем вам дать данные этих людей и будете уже обсуждать сами. На этом все. Если есть какие-то вопросы, звоните, пишите, постараюсь ответить.